Всем привет, меня зовут Курманов Алексей, это канал компании Villazy House, канал о строительстве загородных домов. Через пару дней на нашем канале выйдет важное видео по поводу резкого изменения цен и что вообще с этим делать. Ситуация на самом деле повторяется, похожие вещи были в 2014 году, и те люди, которые целый год думали, строится, не строится, когда резко изменился курс, прям в декабре 2014 года принесли все деньги, которые были на строительство, и очень быстро принимали решения. И поступили очень правильно, потому что в течение следующего года цены росли. А сейчас эта ситуация прям гипертрофированная. Но об этом вот как раз вот в ролике через 2 дня. И какой есть выход из этой ситуации? Это строить типовые дома. Потому что сроки проектирования при большом спросе, они длинные. В типовых домах много чего продумано. И покупая типовой дом, вы просто экономите себе не только время, но и прям можно сказать, что очень большие деньги. И сегодняшний сюжет будет о таком вот типовом проекте, который строил очень умный и интересный наш заказчик в Москве. Проект 4519, и сам владелец дома расскажет, как он делал в этом проекте, в этом доме инженерные системы, всякие интересные штуки, управление котлом с помощью смартфона, теплоизоляция камина как дополнительная система отопления в СИП или в деревянном доме, о том, как он делал теплые полы. В общем, смотрим нашего умного, интересного заказчика. Трубы для отопления решили сделать скрытыми, чтобы не тянуть по периметру. Вот. Долго думали, как их спрятать в пол. Классика: прокладывают трубу и делают бетонную стяжку. Но я побоялся, честно говоря, делать бетонную стяжку для дома на сваях, потому что получается достаточно тяжелая конструкция. Вот. И выбрал в результате такое решение. Это обычные плиты ГВЛ, они идут размером 1,20 м на 2,5 м. И, соответственно, сделали его в 2 слоя, положили. Таким образом, получилась возможность в канавку убрать трубы для отопления вместе с изоляцией. Вот, потому что 2,5 сантиметра, по сути дела, получилась высота этой канавки. А сверху уже, соответственно, подложка и ламинат. Этого ничего не видно. Вовнутрь труб залили незамерзайку, соответственно, экологичную, чтобы даже если, не дай бог, мы допустим вариант минусовой температуры, то есть размораживания дома, ничего не замерзнет, трубы не лопнут, в этом плане будет все хорошо. Какой загородный дом без камина? Мы долго думали, какой поставить. Большой каменный камин для дома на сваях – это не вариант, нужно делать отдельный фундамент, поэтому решили сделать вот такой автономный камин. При этом в момент, когда мы делали проект, я попросил сразу инженеров заложить дополнительный вес в этом месте, и они это учли при проектировании свайного фундамента. Здесь даже свая большего диаметра заложена для большей надежности. Вот. Камин полностью автономный, у него интересная особенность. Он поворачивается вокруг своей оси. Это дает возможность тем, кто здесь находится, удачно расположиться вокруг него и наслаждаться огнем. Но помимо этого, несмотря на его небольшие размеры, он является дополнительным источником тепла в доме и резервным источником тепла, потому что основное отопление – это электричество. И если электричество выключить или отключат его, то этим небольшим камином можно отопить весь дом и не дать ему возможность разморозиться и быть в тепле. Место, где труба проходит крышу, это очень к этому месту особое требование с точки зрения изоляции от температуры. И здесь сделали, по сути дела, четверную изоляцию. Идет из таких же плит короб, и этот короб с 2 сторон обложен материалами, с одной стороны базальтовой ватой, не горючей, а с другой стороны таким материалом, как суперсилк называется. Это тот материал, из которого делают костюмы пожарным. Вот. Ну и сама труба сверху, она тоже внутри изолирована каменной ватой, по-моему, насколько я помню. Соответственно, получается в месте прохода крыши четверная изоляция. Ну, здесь, конечно, загореться ничего не может. Камин – это огонь, и, конечно, в доме из дерева должна быть особенное повышенное требование к пожаробезопасности. И компания, которая монтировала мне этот камин, сделали, на мой взгляд, очень правильное решение.
это изолирование всего угла, где основная температура от задника с помощью специальных плит. Сделана эта плита из изола. Это очень жаропрочный материал, который по факту вообще не передает нагрев, который формируется от камина с этой стороны, на внутренней конструкции здания. При проектировании дома было выбрано интересное решение Villazy House. Это установка балок. Они, конечно же, служат конструктивной особенностью, на ней, по сути дела, опирается вся крыша. Вот. И здесь получилось их 3 штуки. За счет того, что кухня-гостиная достаточно большая, 28,5 квадратных метров, вот, но они в результате, на наш взгляд, носят еще и классный дизайнерский такой элемент, эстетический. Мы решили их, конечно же, оставить, немножко покрасим, сделаем их в натуральный, такой более натуральный еще цвет, и будет, мне кажется, очень красиво. А сейчас я расскажу вам про отопление, которое мы выбрали в этом доме. Изначально, в принципе, 2 варианта у нас только было. Это электричество и пелеты. Пелеты – классная штука. Ездил, смотрел котел автоматический, прям очень понравился. Но он стоит 200 тысяч рублей, только один котел. И для дома нашего размера 9×8 покупать его нецелесообразно, потому что очень дорого получается оборудование. Отбивать в разнице между электричеством и пелетами мы бы его не один десяток лет бы, наверное. Вот. Поэтому решили остановиться на электрическом котле. Поставили 9-киловаттный, более чем для этого дома, и поставили на него систему удаленного управления. Штука очень классная, ни разу не пожалел, потому что, по сути дела, с помощью мобильного телефона я управляю им дистанционно, при том, что он еще может мне на телефон передавать информацию о своем состоянии. Элементарно, даже когда электричество отключается, он мне тут же присылает сообщение: выключили электричество. А когда его включили, он мне говорит: включили электричество. То есть я понимаю вообще, что здесь происходит. Вот. Программу используем простую. Когда мы здесь находимся, выставляем желаемую комфортную температуру, и он сам ее поддерживает. А когда нас здесь нет, основной момент, чтобы дом не разморозился. И хочется сделать это оптимально с точки зрения еще и затрат. Вот. Мы выбрали следующий вариант. Дом начинает поднимать температуру вплоть до 25 градусов с 23 часов вечера до 7 утра. Это то время, когда электричество дешевое. Вот. В 7 утра он выключается, и включится он только тогда, если температура упадет меньше 10 градусов. Но пока что с температурой, вот сколько было, -5, -10 на улице, он не успевает остыть до меньше 10 градусов до 23 часов следующего дня. То есть, по сути дела, днем он вообще не работает, когда нас здесь нет. И работает он только с 23 часов вечера до 7 утра, тем самым получается максимально экономично. Пишите в комментариях о каждом из выбранных данным заказчиком решениях по инженерным системам. И обязательно не пропустите ролик, который будет на нашем канале о ценах 2021 года. Подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик и смотрите за уведомлениями на YouTube. Обязательно посмотрите ролик. Надо думать, что делать с этими ценами и как, в принципе, с ними жить и работать. В общем, всем успехов, до скорых встреч, пока.